какой максимальной скоростью может чихать твой нос? 10 км в час, 65 км в час, 160 км в час. При чихании воздух вырывается из носа и рта со скоростью до 160 км в час, примерно как едет скоростной поезд, а при кашле эта скорость может достигать впечатляющих 900 км в час, почти как у реактивного самолета.